Вечными лучами с окрестных гор уже снега бежали мутными лучами на потопленные луга. Улыбка ясной природы сквозь сон торчат утро года. Синее блещет небеса, и прозрачные леса как будто пухом зеленеет. Пчела за дальней полевой летит из кельи восковой.
Долины сохнут и пестрит, сада шумят и сорови, уж пел без нови ночей. Александр Сергеев Пушкин. Ивану Пушкину. Мой первый друг, мой друг бесценный, и я судьбу благословил, когда мой двор уединенный, печальным снегом занесенный, твой колокольчик огласил. Молюсь, святое провидение, да голос моей души твоей дарует тоже утешение, да озарит он заточение лучом литейских ясных дней. Александр Пушкин. Je vais pouvoir dormir.